привет! Вы на канале Kids Kids. Сегодня я буду показывать вам мои мягкие игрушки. В детстве у меня их было много. Ну, я, когда была маленькая, часто делала им процедуры, и они разорвались, и мы их, как, не, как сказать, выкинули. И начнем мы с этой. Мои любимые лисички-сестрички. Она оранжевая шахматная шахматных штанах. Она такая бархатная и мягкая. Я очень ее люблю. У моей лисички рана на груди. А теперь самая милая игрушка. Это <связывая> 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 вот она. Вот она. такая милая, как настоящая ляга. теперь следующая. Следующая. мяу, вот. Когда раньше кошка говорила, когда у нее были батарейки сметанка, сметанка. А теперь следующая. Это самая милая, любимая моя игрушка из всех мягких игрушек. Ну еще, конечно, есть их не мама и папа. Она очень мягкая, у нее красивый бантик. Я с ней всегда сплю. Она очень красивая, ну как Она быстрее, нужно... она обросла. То есть она обросла. Ей, ну... ей нужно сделать стрижку. Я даже не буду ее кидать. Посидит рядом со мной. А теперь следующая моя милая ужасная игрушка уже <связь> отновил игрушка. Я знаю, вы ее влюбились. А, они мама и папа мне купили ее на день рождения. Она очень мягкая и махровая, как мой цветок. И очень люблю. Люблю. люблю и, с... и я ее люблю. Я... Ее еще можно и вешать на что-то, да. да. <связь> <связь> Это мой, это мой самый первый мишка в мире. И он очень кучерявый. Кстати, у меня эта мирандочка есть. Да. Она, да. Я купила такую себе на день рождения. И она все же за мной повторю. Она Нет. плакала, просто ее хотела. Нет. У него безумно красивый полноценный шапки. И блестящий доски. Здесь порез и на лапках. И на лапке у него какое э, написано какое-то слово. Здесь написано for you. you. И вот мои самые любимые игрушки мягкие. Подписывайтесь на наш канал Kids Candy и ставьте лайки. Пока.